Пленена моя душа с самых детских дней с копунами. Я рожден среди степных коней. Нес меня степями конь, гриву распустив. Я держался за нее, я склонялся к ней. Все я знаю про коней, в них судьба моя. О лихих конях стихи сочиняю я. Издавна живет казах в солнечных степях, там, где небо наверху, а внизу земля. И богатый, и бедняк знали толк в коне. Для казаха с давних пор были наравне конь и друг. Ведь без коня что за жизнь в степи? Оттого хороший конь был в большой цене. Нетерпением давно мальчики горят, кони пылкие и стройны, словно на парад, чтоб удобней было всем с места взять разбег. Пляшущие жрецы выстроились в ряд. 1300 скакунов с четырех сторон ржаниями яростных коней воздух сотрясен, ждут. Распорядитель знак должен дать. Пускай ждут. Еще минута, и руку вскинет он. Ждут. Сейчас раздастся крик. Эй, вперед, вперед! Я глядел не раз, застыв и разинув рот. Интереснее бойги нету ничего. Ведь недаром так бойгу любит наш народ. Кони дружно мчат назад, катят гром копыт. Столько сразу мчит коней, что в глазах рябит. 1300 скакунов, пыль стоит столбом, ржет табун, хрипит табун, в ярости трубит. Мальчики кричат вдали, радостно кричат, обезумевших коней криком горячат. Над травою скакуны стелятся, столбом пыль горячая стоит. Дико кони мчат, кони мчат, мальцы кричат, скорость велика, от копыт дрожит земля, вся гудит. Арка мчат мальцы, кричат мальцы предков имена. Шум и хаос, дым и гам, пыль под облака. Затряслась сара арка, мчатся скакуны. Над землей летят тела, шеи склонены. Небеса, смешав с землей, движет стабун. Клубы пыли поднялись, дали не видны. Поредела, наконец, серой пыль мгла, что как туча над землей черная плыла. Вот четыре скакуна вырвались вперед, мчит свирепый кулагер в пене у дела. Где-то скачет позади 1000 коней, мчит лавины и хрипит, пар стоит над ней. И чем дальше степь быстрее под ноги летит, и чем дальше пареньки голосят сильней. Солнце, не жалея сил, яростно печет, под ручьями льет с коней, под с людей течет. Кони падают, хрипят, но табун вперед. Все летит, летит, летит. Выбывший не в счет, как падучая звезда, страшная звезда, конь летит через простор, слыша повода. Легче ветра конь есть. Кто сказал у нас, нет хороших рысаков? Это ерунда. Четверо тут.